Нафига там? Опа-на. Опа-на. Поздравляю. Дебилоид, блядь. Куда он поехал? Блядь, пиздец. Блядь, вот это шоу, нахуй. Блядь. Смешно, я тут не ебнусь. Да, сейчас бы мы еще могли поймать. Нет, не знаю. Если как напряжение померить на аккумуляторе, может быть, он за 300 рублей сделает. Ех, блядь! Ебануться. Сука, давай становимся, а может помочь надо. Это, блядь, пиздец ведь, ёпта. Это его втащи. Блин! Красиво! Передо мной БМВ улетела в кювет. Женька, ёб твою мать, блядь! Сука ты ёбаная, блядь! Сука!